Дорогие друзья, я всех приветствую на своем канале. И сегодня у меня для вас просто шикарнейший вариант. Вот тут, короче, бывший мэр Краснодара проживает. Там, наверное, заместитель. Ну, короче, соседи у вас здесь серьезные, ребят. Смотрите, дом у нас сегодня будет на обзоре. 1500 квадратных метров, 16 соток земли, забор по периметру уже полностью готов. Ну, вообще, что за дом? Единственный момент, забор нужно будет доделать вот этот. Дом, получается, есть небольшие моменты по ремонту нужно доделать. Собственник уже начал, но в то же время нифига не закончил. Что-то, наверное, случилось у него с его финансами, его возможностями. Дом построен полностью из кирпича, фундамент. Там, ну, сейчас зайдете, посмотрим, я вам все покажу. Там подвал. В подвале можно устроить смело, я не знаю, пыточную. Вот. Ну, 1500 квадратов должны представлять. Это справа у нас располагается домик охраны. Давайте мы, наверное, сейчас с вами прогуляемся по самому дому. Комнаты сами будете считать, потому что их там реально, ну, много. Ребят, проходим. Значит, здесь нас встречает большой холл. Материал уже, видите, лежит. Плитка не везде, но уже много чего завезено. Весь этот стройматериал остается для доделки ремонта. Соответственно, это спальня номер раз. Тут вы выбираете, что хотите. Обратили внимание, да, какой толщины стены здесь идут. Это просто, я не знаю, бомбоубежище. Соответственно, проходим это здесь с двойным светом холл. Там у нас установлен газовый камин, либо дровяной. Там уже сами определите, как вам захочется. Ребят, этот дом, кстати, продается с большим дисконтом. Ценник этого дома, и таким, опа, кошак проскочил, видали? Нифига себе. Тут, короче, место под гардеробную, тут санузел гостевой, там горшок установлен для рабочих. Это, значит, у нас кухня-гостиная. Кухня уже наполовину установлена, ее нужно дособирать. На полу то, что мы видим, это у нас, соответственно, накрыта плитка уже, там плитка лежит, керамогранит. Ремонт делать начали, но, видно, денежек не хватило и решили, что можно продать. Что-то какая-то беда. Вот, соответственно, 16 соток земли. Сейчас мы с вами постараемся выйти на террасу. Соответственно, посмотрим, что тут по участку. Ну, тут видите, да? Вытяжка, не вытяжка, все. Принадлежности, в принципе, все есть для доделки. Соседи у вас тут прям шикарные, ребят. Тут от этого вы никуда не денетесь, от хороших соседей. Терраса большая. Монолитное перекрытие идет между первым, вторым, третьим этажом и подвалом. Давайте мы сейчас с вами еще прогуляемся, посмотрим, что у нас на первом этаже. Гостевая спальня, она идет 50 квадратных метров, плюс, соответственно, в этой гостевой спальне имеется санузел. Там осталось плиточку положить, да, уже маячки выставили для штукатурки. Обратили, да, внимание, толщина стен какая? Ну, жесткое место, конечно, прям предостаточно, ребят. Давайте мы спальни, наверное, считать не будем, потому что их реально очень много. Проходим дальше. У нас здесь по дому это, я не знаю, это квадратные метры, которые вы можете использовать как угодно. Танцпол можете сделать. Что хотите. Поставить сюда диван, плазму повесить. Здесь также имеется проход у нас к своему собственному бассейну, который находится также под крышей, да. Также в доме имеется выход на террасу, также можно зайти на зону бассейна. При этом при всем в доме имеется баня и хамам. Сейчас мы к нему пройдем, я вам постараюсь показать его. Бассейн идет большой, соответственно, обогреваемый. Здесь у нас парилка. Все сделано четенько, да? И, соответственно, хамам. Здесь надо малеху еще доделать. Там плиточкой выложена, но не до конца. Соответственно, плитка вся в зоне бассейна, в зоне джакузи. Она сделана, вот та вот дырка, это зона джакузи. Двойной свет, такие лежите, смотрите на небо или на то, что у вас там шарахается по заднему двору. Так, ну что, поехали дальше по дому. Блин, ну стены, конечно, шикарные, прям посмотрите. Бронебойные стены, их не пробить. Что, идем дальше.
варианты такие, только вот у Игорька. Игорек вам подбирает все самое лучшее, да? Поехали. Спускаемся в подвал. Сейчас вообще попутаете, ребят. Я, если честно, ошалел, когда первый раз бегал. 1500 квадратных метров, а можно даже спортзал не делать, хотя здесь место располагает. Пожалуйста. Здесь сделали себе спортзал при желании, либо комнату для гостей. Здесь щитовая, ну или гардеробную, все что угодно можете, короче, в этом помещении использовать. Проходим, значит, следующий вариант. У нас здесь санузел гостевой также присутствует. Он уже, кстати, в плитке. Соответственно, еще одна какая-то непонятная комната, которую тоже для чего-то можно использовать. Ну, сами должны понимать, 1500 квадратов. Здесь дискобар, ребят. Вот тут ставите шест, туда даму, она танцует, вы здесь где-то диван, караоке, кальян, там, я не знаю, что хотите. Может, комнату пыток. Посмотрите какой-нибудь фильм, где можно использовать, да, вот такие вот пространства. Я думаю, дискотеку смело здесь можно делать. Соседи вас точно не услышат, так как это подвал. Ставить огромные колонки и вперед. Место просто за головой. Так, что, проходим дальше. Ну, тут по факту, да, видите, плиткой сделано какие-то зоны. Остальное взяли, покрасили, шест, дама танцует, вы, короче, наблюдаете. Ну, короче, как шейх будет жить. Здесь, соответственно, делается кинотеатр, зона, там вот, розетки выведены, все, повесили туда плазму и вперед. Проходим дальше. Там у нас сердце дома, отопление полностью там, ну, короче, комнат целая куча. Вот там целая, короче, для бассейна все эти самые фильтра и так далее. Здесь у нас получается теплые полы, полностью разводка, стоят мощнейшие котлы, газ, кстати, в дом заведен, подключен, центральная вода, канализация, делать ничего не нужно. Также комната для чего, сами решайте. Я думаю, можно, короче, спрятать там кого-нибудь, банки, склянки, еще что-нибудь там уже, что в вашей душе удобно. Туда, короче, не пойдем, там понятно. Давайте мы сейчас с вами прогуляемся обратно через кинотеатр, через бар, да, дискобар, вот тут клуб устроите. И комментарии, ребят, приветствую, что вы скажете по поводу вот этого дома, так как это шедевр, который, я не знаю, причем ценник, когда вы услышите, это будет прям сказка, соответственно, я его назову вам в конце видео. Сейчас пойдем с вами на второй этаж. Ну, здесь кухня-гостиная, как я уже показал. Проходим, да, монолитная лестница. Ну, что-то доделывать, ребят, доделывать нужно еще тут нормально так подвкинуть денег. Но материал наполовину есть, клей все есть. Все завезли. Я думаю, проблем с доделкой у вас не будет. Видите, да, по электрике все сделано четко. Здесь, соответственно, спальня с выходом на балкон. Пойдемте посмотрим на соседей опять ваших. Вот так вот это дело выглядит. Если что-то застеклить, вообще будет идеально. Согласитесь? Ну, кайф. Просто кайф. Не дом, а мечта, как говорится, да? Сейчас пройдемте с вами еще посмотрим пару-тройку спален, которые имеются у нас на втором этаже. Здесь, получается, идет спальня номер 2. Она, ну, квадратов, наверное, 80. Это у нас гардеробная. Шикарная, большая. Тут весь хлам можно хранить. Все, что можно, что нельзя. Будет как у Ксении Собчак у вас тут. Хоть платьев можете навешать, да, ну и тут, соответственно, идет санузел. Инсталляция установлена, плиточкой выложить, и все будет прекрасно. Комменты, ребят, кому нужен такой шикарнейший дом? Кто такие дома вообще, в принципе, для какой семьи? Что ты должен жить за барон? Хотя спален-то по факту не так уж и много, но их много. Вот еще одна спальня, также с выходом на балкон. Соответственно, санузел. В этом санузле уже плитка полностью вся уложена. Вам нужно только поставить ванну, раковину, унитаз. Соответственно, третья спальня, четвертая, там уже сбился с счету. Здесь такой балкон с двойным светом. У вас можно выйти посмотреть, что да как. И если ребенок говорит: все, я, короче, такой вырос, дайте мне отдельно пожить.
Отдельно пожить где? Квартиру, короче, смысла ему покупать нету, поэтому сейчас мы поднимаемся и говорим, хочешь научиться жить отдельно, вот ему лет 16 исполнилось, 17, да, когда они уже считают, что они взрослые. Вот выделяешь ему полностью этаж и говоришь, живи, пожалуйста, на вот этом этаже, вот оно у тебя место, тут у тебя гардеробная сделаешь. Можно разделить на две, при желании кухню можно поставить, соответственно, санузел. Так, проходим, свет не стали включать. Там можно смело еще спальня, еще один санузел или гардероб. Короче, место расположить все, что угодно вам хватит. Ребят, лучшие дома, соответственно, только у Игорька. Поэтому пишем комментарий, что вы вообще думаете о такой площади и жили бы вы в ней. Ценник данного дома, ребят, не поверите, просто вот даже посчитайте, да, 1500 квадратных метров. Цена данного дома 100 миллионов рублей. 16 соток земли ИЖС, центральной коммуникации, все как бы есть. Соседи просто звезды Краснодара, назовем это таким образом. Короче, что, Игоречек на связи. Не забывайте звонить, писать. Лучшие варианты только у Игорька. Поэтому жду ваших обращений. Со всеми прощаюсь. Ну, дай бог, будет тот самый клиент, звоните, Игорек, короче, на связи, ребят. Всем удачи и увидимся с вами в следующем видео. Пока.